мы те люди, которые столкнулись с этим лицом к лицу, и мы больше всего мотивированы в том, чтобы нашим детям было хорошо. Каждый сад, каждое заведение, куда мы приходим, мы ищем специалистов. Не потому, что мы объясняем, серии извиняемся за поведение, нам не за что извиняться, все прекрасно. Мы ищем специалиста. Например, мы отправили его в бассейн, мы искали тренера, не просто тренера по работе с детьми, нам это не нужно. Мы нашли единственного в Киеве тренера по работе с РАС. Все, результат: Матвей плавает, тренер счастлив, все прекрасно, диалог выстроен. Почему? Потому что мы об этом сказали, могли скрывать. Поначалу, когда строятся только все процессы в государстве, конечно, мы не избежим каких-то накладок и несостыковок, но это все постепенно решается. И так как сейчас это все внимание уделено государству, этим детям, я думаю, что год-два и сложится какая-то система. Самый основной миф — это то, что эти дети не контактны. Это самое просто то, что можно было придумать такое, не знаю про них. Эти дети очень отзывчивые, они улыбчивые, они радуются так же, как и все, всяким мелочам, как і всі абсолютно діти. Я нормально себе абсолютно почуваю разом з ними. То ніяка не проблема, якщо дитина там відстає в розвитку або вона зовсім не розуміє якихось речей. Від того вона не перестає бути дитиною. Це все в нас, не в них. Вони нас сприймають абсолютно нормально. А те, що ми інколи сприймаємо дітей з інвалідністю, людей з інвалідністю якось не так, як це, то все в нас. То все діло абсолютно в голові. Виправляйте в себе в голові і все буде добре. Ребенок идет в инклюзивный класс, и, конечно, ожидания у меня большие в плане развития его, в плане социализации и общения с детками, которые развиваются обычным образом, которые хотят дружить и умеют дружить, и я хотела бы, чтобы у него появились новые друзья, появились новые знакомства, и знаете, как класс дружный, чтобы они были вместе, чтобы они росли вместе, учились, развивались, и это самое большое мое ожидание. Во всем мире двигатели всего, что происходит в обществе, связанное с людьми, детьми с особыми потребностями, это родители. Родители, родственники, друзья. Мы те люди, которые столкнулись с этим лицом к лицу, и мы больше всего мотивированы в том, чтобы нашим детям было хорошо. Мы, родители, мы любим своих детей, и мы хотим защищать их интересы, хотим, чтобы общество развивалось, принимало наших детей таким, как они есть. Поэтому мы объединяемся, мы стимулируем инклюзивные процессы, мы мотивируем изменения в законодательстве, мы делаем какие-то просто обычные вещи, просто собираемся, просто друг друга поддерживаем, просто друг другу помогаем обычным добрым словом, и это уже двигает все, что вокруг происходит. Мы предварительно говорили с коллективом, с учителем, с директором, с учителями другими, которые могут работать в этом классе. Мы рассказывали об особенности Тимы, мы даже знакомились с Тимой. Мы ведем все время постоянный тесный диалог, и я надеюсь, что этот диалог сохранится и потом в течение всего обучения моего сына. Я надеюсь, что люди найдут подход к нему, и в принципе то, что они уже идут на контакт, это уже, мне кажется, большой шаг вперед. Самое важное то, что это не так быстро, но то, что нужно сделать, это информировать общество о том, что мы все равны, о том, что есть такие люди, о том, что они необычны, но они все же такие же люди, как и вы. О том, что нужно помогать друг другу и поддерживать друг друга. И это нормально.
быть всем разными. Есть люди рыжие, есть люди светлые, есть люди с аутизмом, есть люди на инвалидных колясках. Ну, все мы разные. Поэтому мне кажется, что нужно больше давать информации о том, что мы все есть такие. Конечно, сейчас вопросов больше, чем ответов. На тьюторов не готовит ни один педагогический вуз, естественно, и у нас нет профессиональных школ каких-то тьюторских, но они есть на Западе. И мы учимся, безусловно, западных технологий, и сейчас внедряем институт тьюторства благодаря этим процессам инклюзии, которые начались в школах. Где брать тьюторов? Конечно, это пока люди, которые на вес золота, потому что когда процесс начинается, эти люди не берутся с потолка, и мы их готовим. Родители, семья готовит, или уже общественные организации, которые профессионально занимаются этими вещами. Если говорить об оплате тьютора, то это в мире социальный работник, а не педагогический работник. То есть социальный работник, который финансируется не из Министерства образования, а из Министерства социальной защиты. И тогда этот человек, получив определенные знания к этому ребенку, потому что у нас у всех разная нозология у детей, соответственно, и разные требования. Этот человек получает специальные тренинги и направляется туда, где идет ребенок. Даже независимо от того, поехал ребенок в лагерь, социальный работник едет с ним в лагерь. Если ребенок едет на какое-то соревнование, то социальный работник едет с ним на соревнования. И вот это была главная проблема в Министерстве образования, когда они 5 лет только начали прописывать документы нормативные для инклюзии. Потому что они посчитали, что это должен быть суперпрофессионал с дефектологическим образованием, который представляется к ребенку с инвалидностью. И вот эта ошибка привела к тому, что сейчас, когда нормативное законодательство для инклюзии существует уже 5 лет, а вопрос тьюторства у нас до сих пор открыт. И родители хаотично бегают и ищут выпускников каких-то педагогических университетов или вообще привлеченных там нянь и бабушек. Хотя на самом деле этот процесс должен начинаться с Министерства социальной политики. Уникальный опыт Днепропетровска в инклюзивных процессах – это в том, что родители таких старых организаций, которые занимаются детками с инвалидностью, они первыми начали внедрять инклюзию вместе с городской администрацией. И мы видели полностью согласованное принятие этого процесса со стороны городского управления и потом областного управления. То есть мы не видели сопротивления высших эшелонов власти в нашей области. Более того, потом этот процесс начал разворачиваться, они начали даже директоров, те, которые отказывают детям на инклюзию, увольнять. У нас 15 человек в прошлом году директоров, которые попрощались со своими местами из-за того, что они не видели себя в новых каких-то инклюзивных процессах. И это послужило замечательным мотиватором для остальных директоров, которые уже понимали, что или они пойдут вместе со всеми в новые процессы, или они просто оставят свой пост.
очередь родители должны верить в то, что их ребенок самый красивый. И мне наплевать, как на нее смотрят другие люди, когда она идет уверенно, и я также уверенно смотрю ей вслед, мне кажется, другие тоже видят, что этот ребенок достоин быть среди всех, и нечего его прятать и бояться. Ну, я не думаю, что кто-то из родителей в нашем классе вообще понимал, что там Сашка, ну да, ну девочка плохо учится, ну там не запоминает чего-то. То есть на самом деле учительница все поставила так, что ну, Саша чувствовала себя точно так же, как все детки в классе, ну, может быть, немножко не успевала. Ну, не все учатся хорошо на самом деле, поэтому это не выглядело как вот что-то такое из ряда вон. И это помогло ей дальше идти по школе. Единственное, когда, будучи подростки, дети уже ее начали обижать, обзывать, плевать, вытирать об нее руки, ну, это было больно. Она очень боялась идти в школу, она очень плакала. Не знаю, но я пришла к этим девочкам, говорю, вы сильные. Вы ее можете как обидеть, но вы точно так же ее сможете и поддержать. Сейчас вы меня не поймете, поймете вы меня потом, когда вырастете. Я вас только очень прошу, так как вы ее обижаете, точно так же поддержите ее. Адаптация этих детей в обществе, найти, что они могут делать, как они это могут и чем они могут быть полезны обществу. Мне кажется, это будет гораздо полезнее для этих детей, чем просто их отправить в школу и сказать, учитесь вместе со всеми, потому что там им будет очень тяжело. И дай Бог, что были учителя и дети, которые их примут и помогут. Но я очень сомневаюсь, что это получится в таком большом масштабе. Терминологией, в принципе, сложно, потому что людей называли по-разному. И люди с ограниченными возможностями, и особые, и люди с инвалидностью, и инвалиды изначально, как в законе было указано. Да? Поэтому с терминологией изначально нужно определиться, от нее очень многое зависит. Прецеденты такие, безусловно, были. В Украине есть несколько решений, где фигурирует даже статья 161 Уголовного кодекса. Это нарушение равноправия граждан в зависимости от ряда признаков. Там было в том числе и признак инвалидность, да? Он был включен недавно, не так давно. Прецеденты были, прецеденты есть и с взрослыми, и с детьми. Дети чаще всего сталкиваются с тем, что их родители страдают от невозможности их включения в обычную жизнь. То есть они не могут вести такой же образ жизни, как их сверстники. Они не могут посещать те же спортивные клубы, те же какие-то секции. Многие места из-за отсутствия безбарьерного пространства для них недоступны. Но это если мы говорим о тех, кто не передвигается самостоятельно, у кого проблемы с опорно-двигательным аппаратом. Если мы переходим к любым другим особенностям, которые выделяют ребенка или взрослого из толпы, и он не такой, как все, то здесь немного сложнее, потому что здесь мы сталкиваемся не с ограничениями на уровне даже местных актов или правил там, того или иного заведения, да, законодательства, а с отношением, например, с инклюзивными классами, которые стали ну, не то чтобы очень популярны, но они развились в последнее время, в частности, их много в Киеве, насколько я знаю, в Днепре они есть. Сталкиваются люди с чем? Такие родители сталкиваются с неприятием со стороны других родителей. То есть, казалось бы, нормативной базы нет, законодательного запрета какого-то тоже нет, государственные программы определенные существуют, но мы все так же собираем родительские собрания, на которых говорим, что я не хочу, чтобы мой Вася общался с таким Петей. И в формулировках, которые родители выбирают, зачастую содержится не просто дискриминация, но и достаточно обидные высказывания по отношению к родителям.
можно было в каждом классе сделать так, чтобы был такой ребенок, то наше все общество стало бы однозначно лучше. Дети видят пример ребенка не такого, как они. Начинают рассматривать его поведение, сравнивать со своим поведением и откликаться на чужую проблему. Начинают помогать ребенку, сочувствовать, вместе с ним переживать. И самое главное, радоваться его успехам. Это то, чему невозможно научить никакими воспитательными часами, классными часами, ничем. Это естественная, живая среда, которая воспитывает наших детей быть добрее и лучше. Поэтому в воспитательном плане, мне кажется, что создание инклюзивных классов – это только выигрыш для любой школы. Все должны подготовиться к тому, что к нам придет ребенок особенный, и атмосфера в родительском коллективе должна быть положительная. Для этого это не тренинги, это не семинар, это просто разговор. Разговор о том, что да, с нами будет такой ребенок. Что мы можем сделать все вместе для того, чтобы его жизнь и жизнь вашего ребенка стала в школе лучше? И вот, наверное, если правильно поставить вопрос, на который родители должны ответить, мы все вместе, мы можем это сделать. И вот эта разъяснительная работа, она даже не долговременная, достаточно 1-2, может быть, раза для того, чтобы объяснить людям. И всем ведь очень важно понять, что это никак не повлияет плохо на моего собственного ребенка. Не можна підготуватися до того, чого ніколи в цьому житті не знав, з чим ніколи не стикався. Віддайтеся на течію, ви освітяни, ви вибрали для себе цей святий шлях вчити дітей. Діти, вони всі абсолютно однакові, незалежно від того, на візочку він, хромий, косоокий. Це дитина в першу чергу. Якщо ви будете ставитися до неї як до дитини, вона абсолютно нормально буде ставитися до вас як до вчителя. У мене є дуже багато прикладів, коли жага до освіти борола будь-яку хворобу. Тому все в цьому житті може вдатися, потрібно лише трошки більше докласти, чим зазвичай ви це робите. І всі діти ці, вони навчаться, вони будуть абсолютно адекватними, нормальними членами нашого суспільства.